Вообще люди в шоке все от этого всего. Не ну, эти пропуска, это... Теперь вот. задолбались эти справки, брат, пропуска, и все А что нужно будет для того, чтобы оформить пропуск? где его оформлять? они же должны были, насколько знаю, что сделать в счастье и стараются станица Луганской. Один пропуск. Да, да, так они делают. Нет, должны на первых рубежах. Вот это, они, они, там, да, они принимают заявление, они все принимают, но везут все документы, они сюда, да. в Старобельск. Друг ну, друга. Логанская область в А как же понять, чтобы люди-то ну, и, если какие -то, не знаю, отменять а что-то нет? Не понятно, что все это сложно. И все это очень грустно. Вы будете ездить тут вот, почти как через границу. Получается, это официально как бы уже будет Давайте это когда будет потом. Проедем, Мы с вами потом поговорим. поговорим. Хорошо. Хорошо. В, чем, в чем самая большая вот трудность? Ждать очереди или что там? Раньше два часа ездили, а сейчас 4-6. Это нормально? Четыре-шесть часов. 4-6 часов едете, да? когда как получается. Что будет за новая система и как? А она никто не знает. Не, ну, в принципе, как ездили, так и ездим пока месяц надо 21. А потом с этими пропусками вообще никто ничего не знает. Сейчас профессия водитель маршрутки опасная вообще. Очень опасная. Знаешь, сколько там уже пацанов полягло? Бесследно. Именно на этом участке. Вот тут заявление. Да, да. Призвище, дата народження, место, паспортные данные, место регистрации, фактическое проживание. Чем працюєте в правоохранительных органах ЛНР, милиция, прокуратура, суд? Там, вот там, где все это оформляется, там что с очередями? Сейчас пойдете, посмотрите, что 8 часов будет твориться. И вот если съездить в Луганск, ой, в Сарабельский. 100 гривен билет в одну сторону, с этого 200, а что тут понимать, война идет. Мне даже когда по кредитам звонят, они не понимают, что тут нереально сейчас их платить. Было, когда поток все большой людей был. Люди даже приходили с этого вокзала, просто забирали себе ночевать бесплатно. И просто понимали, что как-то это. В Старобельске очень люди такие доброжелательные еще. Тоже не каждый старик может за заплатить гостиницу или сидеть под вокзалом ночью. Было до такого, что по 600 человек на автовокзале было. Страшно было заезжать даже, за людьми-то грузиться. Автобус просто разрывали. Было принято решение, что здесь будут два блокпоста, которые будут пропускать мирное население. Это здесь в станице Луганской, и в районе Лисичанск. По времени очень это кропотливно и многогранная работа, потому что так сразу же я вам скажу, что даже обработать данные данные это не минутное дело, потому что когда я заходил туда там сидят порядка ну, до шести человек технических работников, которые вносят в базу данные э, данные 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 на каждого человека. Это, я понимаю, значит, э, после 21 числа это все прекрасно понимают. Не только и мы как вооруженные силы и все и представители всех силовых структур. Да, будет напряженка. Но. Я так считаю, что со временем это вопрос решится. Тут ми подивитися, це територія Луганська область. І буде пропускний, от вона, так десь умовний цей, ця лінія фронту. І пропускний пункт буде в станиці Луганській і біля Золотого, ближче до Лисичанська. Два місця на цій території, де можна буде проїжджати між. подконтрольной Украине и на подконтрольную да. территорию. Ну так, как сказали вчера по телевизору, что вроде как на блокпостах мы должны получить документы. На блокпостах. Да. Я, я слышала, что поняла. можно именно на блокпост тоже сдавать документы. Я только что к ним подходила, они сказали, нельзя. Иди сюда. Это дети, я которые не учатся не в Луганске, учиться в Луганске не будут. Это не... Извиняю. За этим в Луганске ездить нельзя. Если мы живем чисто его заработка. А он работает в ЛНР. Что нам делать? Собирать манатки, ехать в ЛНР, даже если ты не хочешь туда ехать, и туда. Работа не котируется, оказывается. Я должен только работать на ЖД, чтобы меня пропустили. Остальная работа не котируется. Собственность на той стороне, а прописка на этой. Ну, так многих. Так ну, то есть вам надо сюда за пенсией, правильно? Да, за пенсией и по надобности ездить. Прописка здесь. И документы здесь а. собирать. Вариант, что вы даете за умовы. Надання за умови проживання не на неконтрольованій території, розташування місця поховання близьких родичів або членів сім'ї, що підтверджується документами, смерть близьких родичів, членів сім'ї, що підтверджується документами, наявність права власності на об'єкти нерухомості, необхідності участі в забезпеченні національних інтересів України з метою мирного врегулювання конфлікту чи з гуманітарних питань. І виконання функцій в рамках діяльності міжнародних організацій, здійснення регулярних поїздок на неконтрольовану контрольовану територію і пов'язаних з трудовою діяльністю працівників залізниці. Я прописана тут, маю тут будинок, а він має там квартиру. Як, як мені бросить квартиру і бросить будинок. Що бросить? Або мужа. мужа бросить. которому ну, 74 с вами У меня та же самая ситуация. Вот. Да, давайте. Ну, Кто сказал? Мы ну, это я не сказали. А что правильно. Правильно. А а правильно. правильно? Там сейчас совершенно новая форма. Вот здесь фотография 5 пять на 5. Пять. А меня сюда послали. Все это уже устаревшее. все. Мы уже четвертый а раз пришло, Уже да, ну и как теперь? Так а что теперь делать? Все. Идти наверх, брат, там главный. Новые еще и фотографии. А где я пойду я... от товарищи. Деньги. Если дадите деньги, значит, дам копии. Да да я деньги. я иду сразу.